Что, как и прошлые годы, нельзя назвать этот бюджет бюджетом развития, где создаются какие-то, как правильно сказал Резо Платонович, добавленная стоимость, где создаются новые рабочие места, где на развитие экономики, по сути, можно сказать, две программы, это МСП и программа, значит, развития сельского хозяйства. Насчет того, что говорили, значит, о численности чиновничьего аппарата, вот на общегосударственный вопрос, значит, выросло до свыше 3 миллиардов сейчас по этой статье идет. И вообще хочется сказать, есть ли у нас, вот если взять по мировым нормам, по мировым стандартам, на количество работающих около, значит, 5% приходится люди, занятые в государственной сфере. Ну, в развитых странах так. В России эта цифра около 10-12%, у нас, насколько я знаю, эта сумма около 40%. И это реально, ну, таких показателей, наверное, мало стран в мире есть, где есть такие показатели, где практически половина, значит, трудоспособное население, они задействуют в госсфере, это население, которое не создает практически никакой добавленной стоимости, не создает, не создаем новые рабочие места, по сути, там, получают зарплату и так далее. Есть ли те нормы, допустим, вот если взять даже вот Российскую Федерацию, нету, там есть методики определенные, где то или иное ведомство определяет количество штатных единиц и может, их объяснить, для чего нужно такое количество, значит, штатных единиц. Есть специальные методологии расчета, специальные, значит, методики, где рассчитывается. Нельзя ли у нас так делать? Я знаю, в советское время, значит, было и в Министерстве, значит, внутренних дел, и во многих службах, ведомствах были такие, значит, нормы расчета, нормирования численности, значит, да, какое количество нужно в той или иной ведомстве. Сегодня у нас такое, поэтому мы каждый раз будем обсуждать, будем эффективно, значит, хоть по KPI, не знаю, по любому, значит, показателям, как правильно рассчитать, никто не знает. И даже по KPI, да, не смогли рассчитать. Ну, потом... В той же Российской Федерации число чиновников